Будильник. Опять не прозвонил. Нолик, идем чинить будильник. Симка, буди Дим Димыча. Часы – это очень непростой механизм. Если они остановились, не стоит их сразу выбрасывать. Возможно, что-то просто мешает их работе. А вот и причина. И часы снова пошли. В этой игре нужно найти в механизмах часов лишние предметы и удалить их. Все понял? Или надо повторить? У тебя все получится. Смелее. И начали! Правильно. Иногда часы перестают работать, и люди начинают их трясти. Наверное, они думают, что Фиксик там просто заснул, и его надо разбудить, чтобы он все починил. Но от встряски становится только хуже. Механизм рассыпается. Вот и сейчас несколько деталей слетели со своих мест. Твоя задача — поставить их обратно, чтобы Фиксик смог завершить ремонт. Молодец! Отлично! Правильно! Молодец! Отлично! Молодец! Правильно! Молодец! Правильно! Отлично! Теперь ты настоящий часовых дел мастер. Тренируйся регулярно. До встречи в следующий раз!